Ну, я не знаю, может, он попутал кому-то там другого позвонил. Апрель, блядь. Конец зимы. Вообще хуйня. Охуеть. Да, гля. Может, я спал? Вообще ничего не видел. Бля, как деревья не ломаются, я еще не знаю. Смотри, пизда вообще. Бля, провода нахуй. Сорва. А что это за провода тут нахуй?